Привет, друзья, вы на канале Сайт Мопсик. Сегодня, ребята, мне пришла посылка со слаймами. Да, я недавно заказала у одной девочки, заказала слаймы, потому что я решила заказать слаймы, и я подумала, почему бы мне не проверять сайты, которые еще, можно сказать, не проверены, где было заказов очень мало, где нельзя оставить отзыв. Ну, короче, такие вот популярные слаймы, сайты. И, то есть, я нашла несколько сайтов, и из них выделила только один. И заказала уже посылку. Она ко мне пришла. В описании сайта было написано что владелица сайта — это девочка, ее зовут Катя. И ей в этом году исполнилось 15 лет. 15 лет, да. Она сказала, что она не обманщица. И сегодня мы это проверим и посмотрим, какие же слаймы ко мне пришли. Ну, ребят, короче, давайте-ка посмотрим уже и начнем. Итак, ребята, что меня удивило сразу, это пакетик от Литуаль. Почему пакетик от Литуаль именно? Почему не обычных супермаркетов, почему именно от Литуаль? Это очень странно, но, ребят, какой бы пакетик не был, слаймы внутри лежат, надеюсь. Давайте-ка распакуем. Вот что там шуршит, вот тут, как я понимаю, надо распаковывать. Да, я уже распаковала упаковку от вот этой вот. От самой посылки я распаковала. И мне осталось сами слаймики. Так, что у нас внутри? Так, первое, что я вижу, это пенопластовые шарики. Они на камере почему-то желтые. На самом деле они более оранжевые. Серьезно, на камере они желтые, а в жизни они такие неоновые оранжевые. Так вот, они более оранжевые на камере. Ой, в жизни они более оранжевые. Я очень рада, что пенопластовые шарики. И да, я заказала два слайма. Первый это кранч слайм, а второй это слайм обычный. Да. Так, убираем. Смотрим, что там дальше. Так, я вижу, походу, конфетки. Так, походу, конфетки, вот. Открываем. И нет, это не конфетки, тут записка лежит. Что ж тут написано? Сейчас мы посмотрим, значит. Так. Спасибо за приобретение слаймов. При следующей покупке слайма с нашего магазина вы получаете скидку 5%. Очень рада, что вы приобрели слаймы. Кейт слайм. Так, хорошо. А дальше там идут конфетки. Ну, хоть за конфетки, спасибо. Ну, короче. Так, что идет дальше? Так. Либо там засохший какой-то крем. Крем для лица и тела. Либо там что-то другое. Ой, классно, это бусинки, вообще прикольно. Спасибо большое за подарочки. Потому что я их все не заказывала. Они положили сами. Так, следующее, что идет, это сами слаймы. Как я понимаю. Итак, начнем с первого слайма. Так, тут неаккуратно вырезано Кейт слайм, но ладно, допустим. Больше тут ничего не написано. Какой это слайм? Так, либо это кранчи. Да, это кранчи слайм. Так, я уже вижу волос. Тут волос. У меня еще ни разу не было кранчи слайма. Почему я хочу сказать кранчи? Так, он немного прилип к баночке. Это обычный крем. Ну, баночка от крема. Очень приятный слайм. Может, пенопластовые шарики. Так, в жизни... Так, простите, пожалуйста. Хотела вам просто приблизить. Он оранжевый. Тут вот сам слайм, он оранжевого цвета, но тут он какой-то более к зеленому, а не к оранжевому. Сами пенопластовые шарики, это, как я понимаю, это вот эти вот. И вот цокает он не очень, потому что там пенопластовые шарики. Хрустит я не знаю, надо проверить. Ну да, хрустит тоже так слабо. Но это очень приятно, потому что там пенопластовые шарики. Ребята, этот слайм пахнет зубной пастой или мятой. Ну, мятной зубной пастой очень пахнет. Кажется, когда добавляли зубную пасту, когда делали слайм. И следующий слайм.
такого синего цвета. Пахнет он уже тоже зубной пастой, что очень странно. Вот слайм он более мягкий. Очень классный слайм. Простите, что я молчу, просто, блин, такой классный слайм. Мне нравится, как он цокает. Ну, хрустит он так нормально. Итак, ребят, вот такие вот слаймы и подарочки сегодня мы распаковали. И, ребят, я ссылочку оставлять не буду, потому что, мне кажется, мне результат не понравился. Так как цены там у слаймов большие, где-то 300 рублей с один маленький слайм, то есть они маленькие. Обычно нас только берут миллилитров так за 300, за 350, за 250 миллилитров, но никак за вот эти вот маленькие слаймы. Поэтому, ребят, я думаю, что вам такое заказывать не стоит, поэтому ссылочки в описании не будет, но на экране вы видите, как называется этот магазин. И, ребят, надеюсь, вам это видео понравилось. Поставьте лайк, подпишитесь, и всем удачи, и всем пока.